Книга «Отель. Другая жизнь». Автор Пази А.С. Глава 1. Заезд. День 1. Я узнала об отеле от подруги. Она планировала поехать со мной, но, к сожалению, у нее не получилось этого сделать. Наталья обещала подъехать позднее. Поездка должна была отвлечь меня от мысли о расставании с моим молодым человеком, Судя по описанию, там должно быть очень скучно. заявила Наталья. Не понимаю, почему этот отель так популярен? Пожала она плечами. «Почему скучно?» – уточнила я у нее. Жить в домиках в лесу без интернета. Я тебе ссылку отправлю. Почитай описание. Как в современном мире можно прожить без Wi-Fi? Наталья подкрасила губы и подмигнула мне перед уходом. Тем же вечером я читала описание отеля и понимала, что мне нравится это место. Только я не представляю в нем свою подругу, о чем и сообщила ей смс-кой. Наталья обиделась, сказала, что я эгоистка, и если уж так не хочу ее видеть, могла бы сказать ей об этом несколькими часами ранее. Пришлось долго успокаивать, объяснять, что совсем не это имела в виду. В конечном итоге мы забронировали домик на двоих. Только вот я стою возле своей машины, как и остальные туристы, а моя подруга в это время весело щелкает по клавиатуре в офисе. Добро пожаловать в отель «Другая жизнь». Прошу всех подойти ко мне. Обратилась к нашей группе туристов девушка-гид. Я рада приветствовать вас в нашем отеле и должна напомнить правила этого места. Прослушав информацию, вы можете отменить ваше бронирование, прежде чем пересечете границу ворот и получите ключи от своих апартаментов. Миловидная женщина указала на высокий забор с колючей проволокой по верхней кромке. Выглядело жутко, словно нас проводят в тюрьму, а не в отель. Кроме моей машины, на парковке находилось еще 5 автомобилей. Камри, недорогая и подержанная, принадлежала молодой паре, скорее всего, молодожена. Мерседес, у которого стояли мужчина и женщина, что разговаривали друг с другом сквозь зубы. Наверняка женаты не менее 10-15 лет. Порш. Из него вышел мужчина в костюме, белоснежной рубашке и темных очках. Микроавтобус, из которого выскочили дети старшего лет 10-12, младшие не больше 5 и их родители, женщина лет 30 и мужчина не старше 35. Одежда их была скромной, лица немного усталыми, но на первый взгляд они казались дружной, любящей семьей. Toyota Prius. Владелица машины была девушка, молодая, взвинченная, рассеянная. Она периодически о чем-то вспоминала, залезала в салон автомобиля, доставала предмет, а затем снова ныряла в салон с головой, чтобы положить обратно и заменить на новый предмет. Это мог быть паспорт, телефон, квитанция. Итак, о правилах. За первыми воротами вы обнаружите вторые выше этих охраняемые более тщательно. В образованном пространстве коридора между двух рядов каменных стен будут оставлены на стоянке ваши автомобили. На территорию отеля въезд для них запрещен. Вам выдадут транспорт на солнечных батареях. Там же вы найдете невысокое здание. Каждому из вас положена небольшая комната площадью не более 10 квадратов. Тише. Подняла на ладони в примиряющем жесте. Я знаю, что вы оплачивали другой номер, дослушайте до конца. Итак, в номере будет небольшой стол, узкая кровать-душ, туалет и небольшой сейф. Ценные вещи вы имеете право сдать охране или хранить в сейфе своего номера в коридорном пространстве. Территория между воротами будет отмечена на карте как коридор. Карту вам выдадут при входе на территорию. На территории отеля невозможно пользоваться телефонами и интернетом. При необходимости возвращайтесь в коридор для связи с внешним миром. Для этого вам выдан ключ от номера с Wi-Fi. Для общения между собой и службой персонала отеля вам будут выданы рации. И самое главное, обратите внимание, что при въезде на территорию с вас возьмут расписку об уведомлении вас в том, что сотрудники отеля «За жизнь и безопасность» на территории гостиничного комплекса ответственности не несут. А также о том, что вы осведомлены об отсутствии сотовой связи, медицинской помощи, транспортного сообщения, а также защиты от диких животных. «Звучит так, будто мы в лес к медведям едем, а не в дорогой отель», — произнесла женщина из Мерседеса. Так и есть. Территория отеля – это 300 гектаров дикого леса, в который органично вписаны дома для людей. Но таким образом, чтобы максимально не нарушать естественную экосреду. Охотиться хоть мы будем, не закидывая кабана камнями? Уточнил мужчина на Порше. На территории отеля охота разрешена только из арбалета. Чаще расставляют силки на зайца, но раз в неделю группу охотников вывозят в соседнее лесничество за границу отеля. Требование к собственному оружию такое же, как к автомобилю. Хранение на территории коридора, использование только за воротами отеля. Ответила девушка-гид. Но если, как вы говорите, любой зверь может проникнуть на территорию отеля, как же защищаться от диких зверей, если нельзя использовать оружие?
На лице молодой женщины отразился ужас. Она прижала детей, те, предвкушая приключения, с задором выглядывали из-под ее рук. Вы будете жить во внутреннем круге, обозначенном на карте как сердце отеля. Территория сердца, как и дорога до коридора, обнесена сеткой-рабицей. Звери на территорию не заходят, но если заметите за сеткой крупное животное, прошу немедленно об этом сообщить сотрудникам отеля. Вам выдадут инструкции на этот счет. На территории нет медицинского пункта первой помощи? Удивилась я. На территории отеля у любого сотрудника есть аптечка для оказания первой помощи. В каждом выданном автомобиле также будет все необходимое. Но вы должны понимать, что территория комплекса огромна. Для того, чтобы вызвать скорую помощь, необходимо для начала добраться до коридора, откуда можно дозвониться до службы спасения и дождаться, пока транспорт доедет до отеля. Предупреждаю еще раз. Если вы беременны, есть вероятность обострения хронических заболеваний, в конце концов есть опасения, что может понадобиться медицинское вмешательство. Откажитесь от номера, и мы вернем вам деньги. За ограду этого вашего сердца мы выходить не имеем права. Так и будем жить в клетке? Возмутился мужчина из Мерседеса. Почему же? На свой страх и риск можете за грибами сходить. Но помните, что вы подписали на этот случай бумаги. Мы молчали, переглядывались друг с другом, наблюдая за реакцией. Ну что же? Если вопросов больше нет и никто не передумал, следуйте за мной. Кита кинула нашу компанию быстрым взглядом. Приступим к оформлению бумаг. Перед нами начали со скрежетом и грохотом разъезжаться ворота. Мы рассаживались по своим автомобилям. Я наблюдала, как один за другим въезжали иномарки в неизвестность, которая меня откровенно пугала. Что же нас ждет? За 3 кругами ворот, без возможности связаться с родными и скорой помощью. В голове всплывали картинки из фильмов ужасов и детективы, где все погибли и в живых остались только главный герой и убийца. И вот в момент сомнений позвонила моя подруга. Как добралась? Прозвучал бодрый голос Натальи. «Не поверишь, только заезжаем в ворота отеля. Нам все это время проводили инструктаж». Я тронулась потихоньку, моя машина оставалась последней, и на размышления времени больше нет. «Послушай, я сейчас буду бумаги подписывать и не смогу разговаривать. Наташа, на территории не работает сотовый, поэтому пиши на электронку. Я по возможности буду читать. Или приезжай без предупреждения. Ну все, вешаю трубку и пожелаю мне удачи». Подожди. Какая удача? Ты же в отпуск едешь, а не на необитаемый остров? Спросила удивленно подруга. «Боюсь, ты не совсем представляешь место, что выбрала для отпуска. Все, целую». И повесила трубку, припарковав свой автомобиль на свободное место. Мы проходили сквозь металлические рамки и просвечивали вещи. Кажется, на таможне пересечь границу было проще, чем попасть в наш отель. После подписания бумаг нас вновь собрали на территории коридора. Дорогие жители отеля, другая жизнь. Вместе с ключами вам выдана характеристика электромобиля. Прошу обратить внимание, что скорость этот транспорт развивает невысокую. Кроме того, необходимо следить за уровнем заряда батареи, поскольку полная зарядка составляет 8 часов. Проверяйте заряд аккумулятора перед выездом. Особенно если планируете выезд на дальние расстояния, такие как коридор. Дорога до сердца займет 3 часа, и если вам необходимо посетить туалет или заглянуть в номер коридорного общежития, прошу сделать это сейчас. Отправление ровно через полчаса, прошу не опаздывать. Мы погрузили свои чемоданы в выданный транспорт и разбрелись по территории. Большинство отправились в общежитие взглянуть на свои бонусные номера. Я же решила осмотреться в коридоре. Стены высотой 3-5 метров, колючая проволока, наблюдательные пункты. Странное место. В описании отеля ничего об ограждении не было сказано. Через полчаса, как обычно, пришлось подождать 15 дополнительных минут, чтобы все прибыли на место сбора и расселись по машинам. В очередной раз перед нами распахнулись ворота, на этот раз разъехались они почти бесшумно. Взору открылся густой лес, одинокая гравийная дорога, обнесенная металлической сеткой. Вдоль дороги установлены фонари, что работали от сочетания ветряной и солнечной энергии. Мой желтый автомобиль снова оказался замыкающим. 3 часа езды по гравию, страдая от тряски и пыли. При скорости в 30 км в час это тяжело. На место мы прибыли уставшие и мечтающие о душе и постели. Нас снова собрали в круг. Итак, мы прибыли на место назначения. Сейчас мы пройдем на стойку регистрации, где вам выдадут ключи от домиков и карту гостиничного комплекса. Думаю, ваших сил на сегодня хватит лишь на то, чтобы распаковать вещи и поужинать, а потому погружать в жизнь и правила сердца начну завтра. Жду вас в холле в 8 утра. «А если мы планируем спать до обеда?» — уточнила женщина из Мерседеса. «Значит, пропустите инструктаж», — ответил гид. «А на сегодня я с вами прощаюсь. До завтра». Мы, несколько шокированные происходящим,
Подавали свои паспорта, получали карту местности, на которой администратор выделял местоположение номера, а также ключ в виде пластика с магнитной лентой, Нам обещали рации. заметил парень из Порше. Их выдадут завтра после инструктажа. Можно получить график экскурсий? Поинтересовалась мама непосед. Да, но завтра. А есть возможность заказать еду в номер или тоже завтра? Раздраженно спросила женщина из Мерседеса. У вас в номере будет аппарат проводной связи, а также список доступных номеров телефона и ваш внутренний номер. Возле аппарата вы найдете меню. Вежливо и с улыбкой ответили ей. У вас какой домик? Обратился ко мне мужчина из Порше. Меня, кстати, Дмитрий зовут. А вас? 6. Мое имя Аннет. Приятно познакомиться. Протянула я ему руку. Аня? Поправил он меня, пожимая мне ладонь. Послушайте, мы ведь приехали сюда в отель ради обещанной другой жизни. Я развела руки в стороны, обнимая этот новый мир. Так зачем эти тривиальные имена? Аня, Таня, Ксюня. Называйте меня Эннет. Ну, в таком случае, мое имя Дарк. Что ж я от вас буду отставать? Улыбнулся он и ответил мне шутливо поклон. Подождите меня. Быстро догнала нас девушка из Приуса. Колесики ее чемодана весело стучали по камням и подпрыгивали на неровностях. У меня тоже 6. Добавила она, слегка запыхавшись. Меня, кстати, Маргарита зовут. Она кокетливо бросила взгляд на Дмитрия из-под широких краев шляпки. Меня зовут Дарк, а это Аннет. Представил нас Дмитрий и даже спину вытянул ровнее. Но Маргарита остановилась и прищурила глаз. Вы их только что придумали, да? Спросила она возмущенно. Да, в другой жизни иные имена. Поднял он палец к небу. Хорошо. Тогда я Мэгги. Но если я вдруг забуду и не откликнусь, позовите как Марго. Мое настроение резко поползло вверх. Надо ж, какое зло с соседями. Теперь и решетки с ограждениями не так страшны, подумала я. Вы, кстати, во сколько на ужин планируете? Вновь заговорила Маргарита. Давайте вместе пойдем. Я не против, согласилась я. Давайте в 7, Я зайду за вами. ответил Дмитрий. Мне, кстати, немного дальше. Мой 9. Дом, перед которым мы остановились, был небольшим бревенчатым строением в 2 этажа. По деревянным ступенькам лестницы подниматься необходимо было по внешней стороне дома. Наши номера с Марго располагались на 2 этаже, потому мы с трудом затащили чемоданы по узким крутым ступенькам и приложили магнитные ключи, чтобы попасть к себе. Первое, что впечатляло, это запах дерева и высокие стеклянные двери, ведущие на довольно просторный балкон. Я поставила на пол свой чемодан и отправилась обследовать богатство, что мне досталось. Пол под ногами лакированные доски, 2 стены комнаты лакированный брус, который сохранял в комнате божественный запах леса. 2 другие стены являлись межкомнатными перегородками и были покрыты синими шелковыми обоями с цветочным орнаментом. Я погладила стены, вдохнула запах и отправилась на свой балкон. Он был просторным, скат и крыш украшен традиционным орнаментом. Здесь стоял кованый стол и 2 пластиковых кресла. Я опустилась в одно из них и прикрыла глаза, наслаждаясь пением птиц, запахом леса и тишиной. Дмитрий, как и обещал, зашел за нами в 7 вечера, и мы дружно направились ужинать. Ресторан занимал отдельный деревянный дом, на 1-м этаже которого было как минимум 2 просторных зала. За одним из длинных деревянных столов уже ужинала семья с детьми. Мы подсели к ним. Мы присядем к вам? Уточнил Дмитрий, пытаясь устроиться на лавке. «Да», Только мы уже поели. — ответила Людмила. Здесь немноголюдно. Не находите? Заметил Дмитрий. Мы тоже спросили первым делом о том, где все отдыхающие, но нас заверили, что уже завтра будет гораздо больше туристов. Ответил глава семейства. Меня, кстати, Роман зовут. Дарк. Мэгги Энн. Представил нас Дмитрий и уткнулся в меню. Вы иностранцы или нас разыгрываете? Уточнила дамочку, изучая наши улыбки. Меня Людмила зовут. Не иностранцы, но решили изменить имена. Возможно, мы ограбили банк и скрываемся от полиции. Марго подмигнула нам. Да, темный. Дмитрий слегка побледнел, улыбка его теперь казалась наигранной, По этой логике ваши имена должны быть Ромео и Люсьен. добавил он, пытаясь справиться со своими эмоциями. Нет уж. Мы, пожалуй, оставим свои имена в оригинале. Всегда ненавидела короткая Люська. Проговорила Людмила. Тем более, если есть возможность на время выбрать псевдоним, то можно подобрать что-то более волнующее. Афродита, например. На этом ее муж взорвался смехом, даже расплескав немного сок. Дорогая Афродита, а не пора бы удалиться на Олимп с вашим Зевсом и парой отпрысков? Мы, кстати, их не представили, дорогая. Познакомьтесь, это Яночка и Даниил. Были рады познакомиться, но мы все же к себе. Приятного вам аппетита. Увидимся на утреннем сборе. Да, конечно. До завтра. Попрощалась Марго. Нам принесли заказ. Мы с Дарком выбрали мясо с картошкой, Марго овощи на гриле с каким-то легким салатом. Ты совсем не ешь мясо? Удивился Дмитрий.
Стараюсь есть только вегетарианскую еду. Кем вы работаете? Задала она встречный вопрос. Уже забыла? Банки граблю. Улыбнулся Дарк. А ты? Ну, раз мы теперь в одной банде, буду наводчицей. Дорогой, как тебе наши боги? Стоит ли к ним присмотреться? Так себе из тебя наводчица. Ты их машину и одежду видела? Я бы скорее рассматривал ту пару, что на Мерсе. Аннет, а ты? Можно я буду считать награбленное? То есть буду счетоводом вашей мафии? Вечер в компании был веселым, с ними было комфортно, а вымышленные легенды позволяли придумывать себе несуществующих друзей и события. Пара из Мерседеса появилась ближе к 9. Мы в это время вели жаркие споры о том, на что обратить внимание при ограблении банка. На Кузнецком мосту парковка неудачная, проезд узкий. Давайте лучше на Мясницкой улице. Предлагала Марго. На Мясницкой трафик высокий, и нас могут запомнить. Давай на Кузнецком. Доказывал свою правоту Дарк. А денег где хранится больше? В банке на Мясницкой или все-таки во втором? Задалась вопросом я. В общем, мы развлекались, выбираем машину. Место пара ела напряженно и боялась даже смотреть в нашу сторону. Вела свои разговоры почти шепотом и довольно быстро покинули зал. Сильно же мы их напугали. Глава 6. День 2. На инструктаже присутствовали мы с Димой. Марго еще вчера предупредила, что она сова по натуре и ни за что в такую рань без острой необходимости не поднимется. А потому мы обещали пересказать все самое интересное. И пара из Мерседеса. Боги с Олимпа, похоже, решили также ограничиться опросом друзей и не спустились утром к простым смертным. Речь девушки-гида была краткой, сводилась к простым двум вещам. Вся информация о событиях в отеле размещена на стенде у стойки регистрации. Здесь можно найти расписание экскурсий, концертов, тренировок и прочее. Добыть дополнительные экземпляры местности и даже оставить собственное сообщение. Те, кто желает участвовать в охоте из лука, должны пройти курсы и сдать экзамены по стрельбе. Без допуска лесничего участие невозможно. Дорогие жители отеля, поскольку у нас нет интернета или мобильной связи, а рацией пользоваться не всегда, удобно вы можете оставлять свои сообщения в виде записки у администратора или вот на этой доске. Запись делается мелом, стирается автором или получателем. Мы посмотрели на черную доску под стеклом без записи и кивнули. Дмитрий направился к таблу с мероприятиями, я последовала за ним. Пара из Мерседеса хмыкнула и покинула помещение. Возможно, они решили ознакомиться со списком после нашего ухода. «Смотри, сегодня дискотека. Пойдем танцевать?» — подмигнула я мужчине. Давай, а как тебе поход за грибами и ягодами завтра? Запишемся? Он осмотрел мой наряд. У тебя хоть одежда подходящая есть? Я за. Одежду найду. И давай оставим об этом запись на доске. Как хочешь. В таком случае я вношу нас в списки. А ты пишешь послание? На стойке лежали толстые тетради для записи на экскурсии, курсы или охоту. Дмитрий внес наши имена и номера домов, указывая поход за грибами, и начал перелистывать страницы, изучая предыдущие записи. Я же старательно выводила строчки на доске. «Дорогая Марго, мы с Дмитрием решили пойти вечером в дискотеку, а завтра поехать за грибами. Запишись в ту толстую пыльную тетрадь, что лежит у улыбчивой молодой леди с веснушками, если согласна поехать с нами. Если не найдешь нас в ресторане и не встретишь на дорожках сердца, будем ждать тебя. Дим, как думаешь, где удобнее с ней увидеться? И во сколько с ней удобнее пересечься?» Думаю, мы точно пообедаем и поужинаем в ресторане. Логично предложить обед с 13 и ужин с 19. На дискотеку, кстати, в 10 пойдем. Давай тогда еще укажем, что зайдем за ней в 21:30. Отвлекся он ненадолго от записей. Я стерла последнее предложение и записала по новой. «Если не встретишь нас на дорожках сердца, будем ждать тебя в 13:00 и 19:00 в ресторане или наведаемся к тебе в гости в 21:30. Твои подельники». «Куда теперь?» — уточнила я у Дарка. До обеда времени довольно много. Предлагаю разузнать про курсы стрельбы из лука. Я, если честно, не смогу стрелять в зайца. Я огляделась по сторонам, наблюдая за редкими прохожими. Знаешь, если я захочу поохотиться на зайца, то предпочту капкан или ружье. Поэтому предлагаю научиться просто из спортивного интереса. Тем более, ничего интереснее в этом отеле нам пока предложить не могут. Может устроить соревнование? Пусть другие стреляют по зайцам, а мы будем по банкам. Ты прав. Стрелять по мишеням на природе — это интересно, согласилась я. И мы, расправив карту отеля, нашли на ней площадку для тренировок. Знаешь, что меня удивляет? Произнес Дмитрий, шурша камнями под подошвой. Мне рекламировали это место как очень популярный курорт, но наша запись на экскурсию единственная в тетради за последние 2 недели. Я, если честно, только рада, что здесь не шумят дети, не толпятся туристы с фотоаппаратами, не забронированы все столики в ресторане,
Я наслаждаюсь запахом и уединенностью, хотя ты прав, мне тоже рекламировали его как очень раскрученное место, модное в этом сезоне. Да меня, собственно, пока тоже все устраивает. Улыбнулся мне Дарк. Просто удивлен. Но, кажется, мы пришли. Мы остановились перед площадкой. Она занимала довольно большую площадь, обнесена высоким забором, и все мишени располагались в лесной полосе. Рядом с небольшим открытым островком располагалось административное здание. Внутри пахло пылью. У стены стояла небольшая раскладушка, на которой сопел во сне высокий мужчина. Его ноги слегка свешивались, не помещаясь в стандартные небольшие габариты лежанки. Добрый день, молодые люди. Приветствовал нас мужчина, что проснулся от скрипа половиц под нашими ногами. Чем могу помочь? Приподнялся на локтях, но с кушетки не встал. Мы хотели узнать про обучение и допуск. Удивился столь прохладному приему Дмитрий. Я же рассматривала деревянные стены с фотографиями, даже подошла поближе. Стоимость одного занятия 300 рублей в час. Занятия проводятся с 8 утра до 3 дня. Запись на стойке регистрации как минимум за сутки. Количество часов не ограничено. Для допуска оплачиваете час. Попадаете в 10 выбранных мною мишеней. Он опустил голову и снова закрыл глаза. «А она что здесь делает?» Не удержался я от восклицания. Дима подошел ближе и встал за моей спиной. Кто и что делает? Он стал приглядываться к изображениям. «Вот!» Я ткнула пальцем в одно из тех, на котором счастливая девушка натягивает тетиву. «Это моя подруга Наталья», — пояснила я. «Ну, та, что порекомендовала мне отель. Но что она здесь делает? Это совсем на нее не похоже. Ната предпочитает бары, ночные клубы. Чистый воздух без сигаретного дыма, отпуск без каблуков. Не в ее стиле». Я рассматривала лицо подруги, которая даже здесь не забыла нанести макияж. Наталья выглядела так, будто знает, что попадет в десятку. «Самое странное, что она не говорила, что бывала здесь прежде», — задумчиво добавила я. А на заднем плане не мужчина из нашей группы? Присмотрелся он. Тот, что на Мерседесе. Мы оба придвинулись ближе к снимку и, не сговариваясь, переглянулись. «Сплошные сюрпризы, а не отель», — сделала вывод я. Ладно, давай выбираться из этого сонного царства, — предложил Дмитрий. «Насколько я понимаю, из постояльцев здесь проживают в основном только те, что заехали одновременно с нами на пару недель отпуска», — проговаривала вслух очевидное по дороге к ресторану. «Я к тому, что для подготовки к соревнованию у нас очень мало времени, и нужно выбрать место, провести на территории тренировочной площадки или на выезде во время охоты, как ты предлагал первоначально. Но вот во втором случае не совсем ясно, как выбирать мишени и кто будет оценивать результаты». А ты загорелась идеей. Вы у нас азартная девушка. Поддел меня Дима. «Есть немного», — покаялась я. «И приза у нас нет». Давай решать последовательно. Сейчас обедаем, затем возвращаемся на стойку регистрации, узнаем, когда следующая охота на луках. Записываемся на одно занятие на завтра на утро, поскольку уже в 10 мы должны отправиться за грибами, если ты помнишь. И пишем объявление о возможном конкурсе. Завтра во время занятия поговорим с преподавателем. Возможно, он сам что-то посоветует. «Что бы я без тебя делала?» Умерла бы здесь от скуки. За обедом я отвечала невпопад. Теряла нить разговора, поскольку все мои мысли были заняты фотографией с Натальей. Как она связана с мужчиной из Мерседеса? Кстати, нужно с ними познакомиться. И когда успела здесь с ним побывать? Марго, присоединившаяся к нам за обедом, болтала с Дарком. Они были так увлечены беседой, что мое душевное отсутствие почти не заметили. Анет, ты с нами? Помахал рукой Дмитрий перед моим носом. Вынырнула я из размышлений. Мы собираемся погулять по улочкам. Ты с нами? «Нет», — отрицательно покачала я головой. «Пойду запишу нас на урок и уйду к себе». «Марго, ты с нами завтра на занятия?» Прости. Но завтра с утра предпочитаю поспать. — отказалась девушка. Для меня выехать в 10 по грибы и ягоды уже подвиг. Лучше на послезавтра ближе к обеду запишусь. «Ну тогда до вечера. Хорошей вам прогулки», — попрощалась с друзьями. Я оставила друзей в ресторане, а сама направилась в холл отеля, к стойке регистрации, где взяла журнал, чтобы записать нас с Дмитрием на занятия по стрельбе из лука. Посмотрела предыдущие записи, как совсем недавно это делал Дмитрий, но фамилии своей подруги не нашла. Хотя, скорее всего, она отдыхала здесь год или 2 назад. Сделала запись на доске и ушла к себе писать роман. Запись гласила: «Милый темный, как и договаривались, жду утром в назначенное время. Оружие выдадут на месте. Не опаздывайте, а то в гневе могу перепутать мишени. Ваша хранительница награбленного».
Я сфотографировала доску для фотоархива. Пусть нет интернета, но привычка выкладывать интересное в соцсети внедрилась в мозг. Вечером, как и договаривались, мы отправились танцевать. На дискотеке было тоскливо. Зря мы с Марго одели свои самые красивые платья и туфли на каблуке. Кроме нас троих в ресторане сидело 10 пар. На танцпол решились выйти всего 3. В дальнем углу сидела пара из Мерседеса. Они ссорились. До нас доносились отрывки фраз. Максим, успокойся, на нас оглядываются. Что плохого в том, что я хотел спасти наш брак? Зачем мы торчим здесь? Ты хотела наладить наши отношения и не нашла места лучше, чем эта дыра с сельской дискотекой. Мне порекомендовали это место. Я не ожидала, что нас отрежут от цивилизации высоким забором. Но скажи мне честно, будь мы сейчас на пляже с видом на океан, наши отношения было бы легче спасти? Ты прекрасно понимаешь, что наш брак лишь на бумаге. Мы давно не спим вместе. Ты не родила мне ребенка. Зачем продолжать этот фарс? Злился мужчина. Ты сам не хотел детей. Я несколько раз делала аборт, поскольку ты считал, что нам рано. Говорил, что финансовый кризис поставил нас на грань банкротства. Ты находил массу причин, почему не время. А теперь, когда я не могу родить, предъявляешь претензии? Марта, ты миллион раз действовала наперекор моим просьбам. И дом выбрала из тех, что нравился тебе, а не мне. И шубу купила в тот же год, в котором грянул кризис. Так почему именно в вопросе детей ты прислушалась к моим сомнениям? Развел руками мужчина, вновь повышая голос. Потому что дом и шубу можно продать, если тебя они так раздражают. А что делать с ребенком, которого ты не хочешь? Плакала она. И зачем вновь поднимать этот вопрос? Я не могу изменить прошлое. И уже не в том возрасте, чтобы родить ребенка. Но ведь ты согласился поехать. Значит, у нашей пары есть еще шанс. Марта, я признаюсь тебе. Он наклонился к ней через стол. Я согласился поехать в эту дыру, чтобы обсудить наш развод в тихой обстановке. Но ты не слышишь меня. Остальной диалог заглушала громкая музыка. Я продержалась до 12 и ушла к себе. Ноги болели, настроение было не особенно радостным, но я вошла в свой номер, вдохнула запах дерева, упала в мягкую постель и быстро уснула. Глава 11, день 3. Проснулась на рассвете, вдохнула запах дерева, немного сонная, я выбралась на улицу. Свежий воздух взбодрил, наполнил легкие счастьем. Лесной запах кружил голову, вызывал эйфорию. Редкие жители города спали, домики слегка укутаны в утренний туман, птицы разговаривали о чем-то своем. Я человек не спортивный, но до стрельбища решила немного пробежаться. В итоге на площадку прибыла запыхавшаяся, словно километров 20 преодолела вместо парочки, уставшая. Все-таки скорость скольжения пальцев по клавиатуре у меня несколько выше, чем кроссовок по гравию. И в полном одиночестве. Разбудив тренера, что снова спал на раскладушке, мы отправились в подсобное помещение выбирать мне оружие. «Скажите, а у вас всегда так мало постояльцев?» Я не понимала, как нужно выбирать оружие, потому просто доверилась тренеру. Ну, у нас здесь не Турция с их морем и all-inclusive. Любителей отдыхать на природе несколько меньше. А тех среди них, кто готов отказаться от благ цивилизации. Телефона, телевизора еще меньше. А уж когда мы говорим, что и охотиться можно только за пределами территории, отсеиваются последние. Потому у нас отдыхают отчаянные романтики. Звезды и политики, что устали от общественного внимания, любители рыбалки или вечеров у костра под гитару, а также любовники, что скрываются от встроенных навигаторов их жен. Знаете, сейчас это очень популярная функция. Он выбрал один арбалет. Этот вам должен понравиться. Скажите, а из него правда можно зайца убить? И зайца, и человека при желании. Именно поэтому без экзамена к охоте не допускаются. Конечно, желательно требовать справку от психиатра, но здесь люди отдыхать приезжают. Навряд ли они догадываются в психушку заскочить перед вылетом. А вот и ваш спутник. Ну что, подождите на улице, мы сейчас с ним вернемся. Я повертела в руках оружие, подняла его в воздухе, почувствовала, что оно довольно тяжелое. Походила из стороны в сторону и, оставив арбалет со стрелами на столе, отправилась вышагивать по территории. На улице было немного зябко. «Анна?» — обратился ко мне тренер. «Первое правило, которое вы должны запомнить, оставлять оружие без присмотра категорически запрещено». Мужчина держал в руках мой арбалет. И если так случилось, что вы не можете убрать его в сейф, то как минимум всегда забирайте стрелы с собой. Договорились? Я кивнула. От занятий я была в восторге, поэтому сообщила тренеру, что буду приходить на обучение каждое утро. Плечо болело, я редко попадала в мишени, но удовольствие получила невероятное. Дмитрий же воспринимал стрельбу, будто он находился в армии или на войне, и от его промаха случится поражение всего войска.
Он переживал, если не попадал в десятку, а уж пролет стрелы мимо мишени — трагедия века, У вас хорошо получается для новичка. похвалил его тренер. Из арбалета не стрелял, а вот на охоту выезжаю часто. Ну что же, буду рад вас снова видеть. Мы выезжаем с грибами, вы с нами? Нет, предпочитаю собирать в одиночестве, а ходить по грибы толпой для меня странно. Глава 12. Музыка играла непривычно громко, в автобусе практически не оставалось свободных мест, Марго, как всегда, опаздывала, и мы ждали ее у открытых дверей транспорта. Водитель не нервничал, как это обычно бывает, если опаздывает турист на экскурсию. Курил и даже не смотрел в нашу сторону. Мы с Димой не входили в число подготовленных туристов, в наших руках не наблюдалось корзинок под грибы или пакетов. Марго бежала по дорожке. В отличие от нас, на ее голове кепка, на плечах ветровка, за спиной небольшой рюкзак. Ножик забыла. Вы брали? Крикнула, восстанавливая дыхание, остановившись возле нас. Нет, мы же предпочитаем отныне арбалеты. Забыла? Пошутил Дмитрий. Все в сборе? Гид пересчитала пассажиров. Поднимайтесь в автобус. Выезжаем. Поторопили нас. Мы прошли на последние места, чтобы сидеть рядом. Марго сняла кепку, убрала в рюкзак и приготовила фотоаппарат. Какие-то вы неподготовленные. Воскликнула она. Где ваши бутерброды? Плед, чтобы расстелить для пикника. Емкости под грибы или ягоды? Вы как будто отправились Колизей осматривать, а не в лес. Мы будем у тебя одалживать. Толкнул он ее плечом легонько. Музыка поднимала настроение, люди, что болтали, создавали ощущение настоящего отпуска. Единственное, что портило слегка впечатление, меня укачивало. А скорость этого транспорта оставляла желать лучшего. Надо же, все наши здесь? Кто наши? Удивилась я, борясь с тошнотой. Дать карамельку? Мне помогает. Ну как кто? Олимп с детьми и Мерс в своем величии. Дети, понятно. Но вот что эта пара после вчерашней ссоры решится поехать, не ожидала? Давай твою карамельку. Еще немного, и я пойду за автобусом пешком. Кстати, мне кажется, я его еще и обгоню. Что касается пары из Мерседеса, наверное, пришли к какому-то соглашению и помирились. Или договорились о разводе и решили не портить отпуск друг другу. Дополнил Дмитрий. Поездка заняла час. Карамелька, как ни странно, помогла. Или мой организм просто смирился с тряской. Я уснула на плече у мужчины. Просыпайся, спящая красавица. Пора приниматься за поиски клада и кормить комаров. Весело разбудил меня Дарк. Мы высыпали на небольшую поляну, жадно вдыхая воздух. На ней организаторы установили раскладные столы и стулья, предупредили туристов далеко не разбредаться, проверить, заряжена ли рация. Я свою забыла в номере. Здесь можно было взять спрайт насекомых, одежду, для таких, как я, не захвативших ветровку. На столе раскладывали яблоки, бутерброды, термосы с горячим чаем. Мужчины предложили жарить шашлыки. Жадно стягивая запах костра и мяса, что жарилось на углях, я чувствовала себя счастливой. Мои переживания и страдания по несчастной любви будто остались там, за границей высоких стен, и даже принадлежали другой девушке. Я наслаждалась вкусом мяса, болтовней, знакомством с новыми людьми. Мы гуляли, смеялись с Марго, чокались стаканчиками с чаем, играли в прятки с детьми. Устав немного от людей, я одела наушники и отправилась собирать сыроежки в одиночестве, уверяя Марго в том, что не заблужусь и не уйду далеко. Я подпевала, срывала розовые грибы на тонкой ножке, почти не натыкаясь на подосиновики. Но телефон, к сожалению, садился. Музыку пришлось отключить, наушники снять, а ногам дать небольшую передышку, для чего упустилась на поваленное дерево. Отдохнув немного, собиралась отправиться дальше, если бы не услышала, как ссорятся Максим с Дмитрием. Странно, не знала, что они знакомы. Ты же знаешь, это разорит меня. Возмущался Дмитрий. Я прошу тебя, дай мне отсрочку. Через полгода поступят деньги за последний контракт, и я все верну до копейки. Я не благотворительный фонд. Ухмылялся его собеседник. По договору ты должен вернуть деньги с процентами до конца месяца. Не успеешь, заберу залог. Голос мужчины из Мерседеса звучал холодно и безапелляционно. В конце концов, у тебя было достаточно времени перекредитоваться. Заметил Максим. Мои счета были заблокированы. Пока разбирались с налоговой, мы потеряли крупный контракт, банк отказал в кредите. Мне нужно всего полгода. Давай на чистоту. Мне нужна эта база. Проговорил бесцветным голосом Максим. Но это вся моя жизнь. Будь человеком, а не скотиной. Кричал Дмитрий. Я все сказал. Умей принимать поражение. Ответил Максим. Хруст веток свидетельствовал о том, что мужчина решил покинуть место разговора. Я затаила дыхание, боясь выдать свое присутствие. Я убью тебя. Прошипел Дима. Убьешь — посадят. Не глупи. Рассмеялся тот в ответ и остановился. Ну, пойдешь грузчиком.
Хочешь, устрою на базе, когда заберу ее у тебя?